Всем привет! Это канал Анигейм 21. Сегодня речь пойдет о Эльбафе, возможно, следующей аркой после Вана. О ком будет арка Эльбафа? Так что подписывайтесь, ставьте лайк, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, и оставьте комментарии. Итак, поехали. Мы в начале конца арки Вана. Это уже одна из самых длинных и сочных арок, которую дал нам Ода. Но я уверен, что это ничто по сравнению с тем, что еще впереди. Луфи против Кайдо должен стать следующим большим боем после Зора против Кинга, но что после этого? Уже есть довольно уверенные предположения о том, какой будет следующая арка и вокруг кого она будет вращаться. Является ли Эльбаф следующей аркой после Вана? О ком будет сюжет Эльбафа? Следующей аркой после Вана будет арка Эльбафа, и она будет об Усопе. Усоп уже давно восхищается великанами, а Эльбаф, Королевство великанов, является одним из последних островов Нового Света перед Рафтель, местом назначения One Piece. Мы находимся в разгар саги о 4 императорах, и вполне вероятно, что следующая сага будет последней. Если мы считаем арку Вана 3-м актом, следующий будет 4-м и предпоследним, прежде чем мы перейдем либо к Звезде Лоди, либо к Долине Бога, перед финальной сагой. У нас уже есть дуги для большинства пиратов соломенной шляпы. Нами получила арку Арлонга, Робина, Уотер 7 и Чоппера, арку драм. Во всей арке Пирожного острова доминировал Санджи, где мы узнали его предысторию о семье Винсмок. Нынешняя арка Вана принадлежит Зора, где он одерживает победу над Кингом и его отношениями с загадочным Ушимару. Даже если адмирал Рёгукю не имеет к этому никакого отношения, а Ушимару не отец Зора, могу поспорить, что Зора Симацуки. Эльбаф принадлежит Усопу. Парень говорил об этом с самого начала, и это был его желанный пункт назначения с тех пор, как остров был упомянут в арке Литл Гарден. Луфи был почти так же взволнован Эльбафом и его гигантами, как и Усоп, но более вероятно, что арка сказки смеха будет принадлежать Луфи. Что будет с Усопом во время Эльбафа? Эльбаф станет аркой, когда Усоп наконец станет храбрым воином моря, которым он всегда хотел быть. Он встретит своего отца Исопа и станет величайшим в мире снайпером. Также возможно, что он возглавляет армию гигантов после победы над Локи и заканчивает вражду с Большой Мамочкой. Усоп всегда был одним из самых важных персонажей в One Piece. Именно из-за действий бога Усопа, также известного как Король Снайперов, война против мирового правительства разгорелась в первую очередь. Его часто считают комическим персонажем, его все бьют, и он известен своей трусостью и неуверенностью в себе. Усоп боится всего и вся, кроме Эльбаф. Это место, где он победит свои страхи, возможно, пробудив хаки завоевателя. Усоп превзойдет славу Исопа и станет пиратом, достойным уважения и почета. Мы уже знаем, что у Усопа есть эта черта характера. Ему всегда удается превратить свою трусость в храбрость, остаться и сражаться, даже если он напуган. Весь его путь в качестве Саги Кинга и после него, когда он проявляет истинную уверенность в себе и принимает себя, доказывает, что Усоп действительно достоин своего статуса бога. Я знаю, что некоторые люди считают это просто шуткой, но Хаджирудин, воин-гигант нового поколения, также объявляет Усопа богом. Есть еще одна связь, связывающая Усопа с Эльбафом. Эльбаф – это басня, написанная наоборот, а Усоп – самый большой мастер басни в сериале. Еще одним известным рассказчиком лжи и сказок был Норланд, карлик-герой, прославляемый королевством Тантата. Усоп на самом деле притворяется потомком Норланда, чтобы защитить себя и Робин от Тантат. Вполне вероятно, что Усоп на самом деле может быть связан с Норландом, потому что это хорошо увязывается с Усопом, возможно, победившим Локи. Нынешний царь-гигант, следуя повествованию в духе Давида и Голиафа. В мифе Давид побеждает гигантского Голиафа с помощью «подождите, прощи». Мы все знаем, что любимым оружием Усопа является рогатка. С гигантами на его стороне вполне возможно, что Усоп сможет победить команду Большой Мамочки. Большая Мамочка всегда хотела завербовать великанов в рамках проекта своей мечты. Если Усоп победит Локи и заручится поддержкой гигантов, пираты Соломенной Шляпы вероятно победят пиратов Биг Мам, прежде чем они встретятся с пиратами Рыжего и продолжат сражаться против Черной Бороды. Что мы знаем об Эльбафе? Является ли Эльбаф территорией Шанкса?
Эльбаф – это место, где живут гиганты. Возможно, это не территория Шанкса, поскольку гиганты кажутся довольно независимыми. Но это может быть местонахождение Шанкса и его команды. У Шанкса либо будут союзники среди великанов, либо какая-то другая связь с Эльбафом, что-то связанное с мотивом викингов. Эльбаф вдохновлен скандинавскими мифами. Мы знаем, что принц Эльбафа Локи, так что могут быть даже Тор и Один. Теперь рыжие волосы культурно связаны с ирландцами и шотландцами. Шанкс и его пираты Красноволосого, кажется, действительно связаны с викингами. Именно на острове Эльбаф пираты Соломенной Шляпы, скорее всего, встретятся с Шанксом, приобретут последний понегли в дороге, возможно, примут еще одного члена пиратов Соломенной Шляпы и узнают больше о воле Ди. Прошло почти 2 дуги с тех пор, как мы получили известие от Шанкса. В арке Левли Шанкс ненадолго появляется. Он впечатлен подвигами Луфи в Тотто-ленде Большой Мамочки и говорит, что Луфи почти пора встретиться с ним. Я считаю, что Шанкс, ранее член пиратов Роджера, держит последний понегли в дороге, поэтому Луфи должен встретиться с ним в следующий раз. Шанкс может работать с великанами, чтобы защитить последний понеглиф. Пиратам Соломенной Шляпы нужны все 4 дорожных понеглифа, чтобы привести их к местонахождению рафтеля. Луфи уже получил 2 дорожных понеглифов. Один у Дзои и один у Янка, Большой Мамочки. Скорее всего, он победит Кайда и получит от него 3-й дорожный понеглиф. Луфи найдет последний дорожный понеглиф в Эльбафе с помощью Шанкса или великанов. Он также, вероятно, снова встретится с Большой Мамочкой, так как мы знаем, что она связана с Эльбафом. Это также будет арка, в которой нам покажут, о чем или о ком говорил Шанкс с 5 старейшинами в грезах. Возможно, это был Луфи. Или воля Ди. Гиганты стары как мир. На Эльбафе определенно есть несколько великанов, которые присутствовали во времена Пустого века, или, по крайней мере, у них есть дополнительная информация о нем. Когда Робин спросил Рейли о воле Ди, он в то же время упомянул Пустой век, поэтому мы знаем, что они взаимосвязаны. Таким образом, во флешбеке Робин мы видим, что она встречает великана с начальным Ди. Это как раз усиливает связь между великанами, волей Ди и конечным понеглифом. Луфи победит Кайда, свою полную противоположность, Вана. Имеет смысл только то, что затем он наконец встретится с разрекламированным Шанксом, который является его кумиром, прежде чем он пойдет против Черной Бороды. И где Шанкс, там Есоп, отец Усопа, который в свою очередь всегда был очарован Эльбафом и его великанами. Видите, как все это связано? Если Вана о войне, то Эльбаф об облигациях. Связь между Есопом и Усопом, Усопом и Луфи, Луфи и Шанксом. Именно здесь мы получим множество ответов. Затишье перед бурей финальных сражений с Черной Бородой, а затем и с мировым правительством. Так что подписывайтесь, ставьте лайк, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, и оставьте комментарии. Всем пока!